Ребят, сегодня мы с Ангелиной играем... Ой, 99 ночей. да, и... Чисто только ногу. Ой, извините, ребята, просто тут очень плохая связь, лагает капец, да? Угу. Так, давайте пойдемте. Так. Да, Ангелина! Опять пугать. А почему тут ночь? Ангелин, тут ночь. А где она? Давай. Кто это? Ангелин? Ангелина! Ты где? Так. Ай. Новость. Сегодня олень пришел в игру. Что? Что это значит? Ангелин! Надо ей позвонить. Блин, связь не работает. Блин, нет, надо бежать. Давайте спрячемся. Кто-то шарохается так. Кто это? Ребят, не срочно. Я тут. Вот, давай на лицо снимем. Только давайте пока. Вторая часть сейчас будет. Раз.